Всем привет, вот такие полотенчики я заказывал. Это мне садоводы с Москвы прислали. Вот на перепродажу пачечки по 10-12 штук. Вот сейчас расцветочки покажу. Это чисто серая с маленькими змейками. Серая и желтая с двух сторон. Сейчас вот смотрите. Вот такие. И вот такие. Ну зелененькая она. Вот такие красивые очень. С большими змейками тоже есть. Посерединке вот. И сейчас вторые еще покажу. Тоже прям красивые. Смотрите. Вот такие. И вот с другой стороны вот такие вот. Синенькие и желтенькие получается. Тоже очень красиво. Сейчас отпечатаю, покажу вам. Там дощечки, еще много всего пришло. Подписывайтесь, будете следить за мной. Вот, смотрите, какие. Вот, красота такая вот вообще.